Огонек. Ну, так меня прозвали. Огонь, девка! Не огонь, огонек. Пожар! Потому что всех спасаю. Он же живой. Кто-то должен всех спасать. Далась ей эта свинья. Она же живая. В том числе от меня. Кстати, это мой дедушка. Огонек. А это мои друзья. Это Башмак. Вот Нахлобучка. А это Шила. Они мастера на все руки. А где же Гончар? Гончар такой добрый и сильный. Мы с ним... Как ты? У тебя все хорошо? Он красивый и талантливый. Вот только... Обещал фонтан достроить. Откуда у него деньги? Он должен половине города. Как ты отдал долги? Я нашел клад. Не хочешь рассказывать, и не надо. Огонек! В последнее время он сам не свой. У него есть какая-то тайна. Славы он хочет для себя. И денег. Какая глупая девчонка. В мире сказок волшебных сокровищ не счесть. Но такое среди них лишь одно. Чиркнешь раз, не зевай. И монеты считай. Огнивом зовется оно. Ваше Величество, вы прекрасны! Невеста и должна быть прекрасной. Невеста? Мы будем с тобой править городом. Не верь ей! Я же говорила тебе. Все стремятся к богатству и власти. И ночь станет словно день. Поймешь, что любовь всегда сильнее. Горит огонек, зовет огонек. Погоню за дивной мечтой. Опасность в пути. Но могут спасти друзья, что рядом с тобой. Да вы сгорите полностью! Головной убор определяет человека. Вспоминай! Свой огонек огневай!